4 июля 2015 года. Северо-восточный ветер. 11 метров в секунду. Порывы до 13 метров. Сейчас покидаем голубей. Посмотрим, как они себя поведут. Голубенок так летит на ветер 11-12 метров в секунду. Вот такой работы. Тянет, конечно, его оттянуло, но такой ветер сегодня 12 метров в секунду. Только что по прибору посмотрела, порывами, наверное, чуть сильнее. Тем, кто говорит, что упрощаются Кузьмича голуби, пожалуйста. — 12 метров в секунду, напомню, сейчас. Долго держу, чтобы понятно было, что усталость не сбрасывает крыло, не упрощается. Просто увинчивается в поток воздуха и все.
покажу силометры, которые я сейчас